Знаходимося на виставці Plug-In на стенді компанії iCar. І я радий вам представити Алі. Алі це власник мережі зарядних станцій. А, доброго дня, Добре. Алі. Розкажіть, будь ласка, ви так вірвалися взагалі в цьому році, стартували дуже потужно, дуже багато нових станцій, хаба відкрито у вас. Розкажіть, будь ласка, про ваші плани, про. Так, все верно. Мы в этом году, мы до этого просто все прошли, все огонь, воды и медные трубы, все недочеты, все доработали. И теперь, наконец-то, начинаем развиваться. Вы в курсе, что мы недавно открыли новые хабы. Теперь на, через неделю-полторы будут новые открытия новых локаций. И до конца года, надеюсь, что планы таковы, что мы должны в первую пятерку войти в состав операторов по Украине. Ну а на следующий год уже новый этап. Айкар абсолютно станет другой компанией более высокого качества и будем предоставлять более эффективные услуги, более эффективный комфорт и выслушаем все пожелания наших клиентов. А на выставке участвуем, потому что уже пришло время э, все-таки заявить себе. о себе, да, что мы являемся э, одним из самых крупнейших поставщиков зарядных станций из Китая. Так, э, второе это программное обеспечение, наш э, биллинг, который в ближайшее время станет уже, он и есть, международный, но мы ассоциировались как именно украинская платформа. Но ну, сейчас будет уже и международная платформа, и айкаровские пользователи воспользуются этой услугой, наконец-то. Ну и плюс, вы знаете, у нас самые низкие тарифы. Просто в следующем видео я, я Юрию лично вам расскажу, какие ситуации происходят у нас на локациях, потому что некоторым... Компании мне нравится, что мы пытаемся по цене сделать пользователям более низкие цены, делать хабы там из трех, из четырех, из пяти станций, из десяти станций, ставить солнечные панели и накопители, чтобы более автономными были, если не дай бог, там выключение, чтобы станции всегда работали, электромобиль смог приехать, зарядиться. Ну и плюс. Э, э, переходники адаптеры будем сейчас привозить тестировать вы лично поможете нам протестить эти все а адаптеры да. и если все соответствует качеству и цене то мы будем под заказ все это привозить и будем держать даже в наличии и также и зарядные станции и даже нового формата сейчас зарядные станции скоро приедут так что ну, про это уже впереди. на доступных видео нам. доброе дякую.